Приветствую всех. Вот очередной объект. Почему хочется поделиться? Впереди все узнаете. То есть высота подъема полов до 22 сантиметров. В общем, высота полов на данном объекте до 22 сантиметров. Установка будет по двум лагам. Один ряд первый регулируемый, второй поперек прикручивается, калиброванный 40 на 60 сечением, фанера. И в общем будет от порога до порога. То есть ориентир, низ, рамы, балконные двери. Будет двойная шумоизоляция. Первый слой на бетонное основание, второй слой между первым и вторым рядом лаг. Так, как обычно, начинаем с забуривания. Засверливаем все отверстия в бетонном основании. Одну лагу настраиваем контрольную, от которой уже пляшем. Убеждаемся в уровне, чтобы не произошло ошибки, потому что перенастраивать это сложнее, чем сделать сразу настройку правильно. Так, лага настроена. Уровень этой лаги на 12 миллиметров, вернее на 70 миллиметров меньше, чем эта зеленая линия, а уровень фанеры будет на 12 миллиметров ниже, чем эта зеленая линия. То есть фанера будет подходить под раму балконной двери. Забурили все анкера, вбили, настроили контрольную лагу и далее все. Так, гайка нижняя настроена, лаги одеты. Сейчас будем их притягивать.
высверливаем лишнее. Первый ряд лак установлен, лишний крепеж спилен болгаркой, первый слой шумки уложен, здесь он 100 миллиметровый. Сейчас будет прикручиваться второй ряд лак. Второй ряд лак устанавливается уже под размер фанеры 1,52 м. Нужно помнить о стыковочной лаге. Она идет по счету 5, 9. Так, чтобы фанера стыковалась, два листа фанеры стыковались на ней. Ну вот, готов второй ряд. Можно проложить второй ряд шумки 50 мм между лагами второго ряда. И укладываем фанеру. Утеплили вторым слоем, между вторым рядом лак. Все, помещение готово, конструкция готова, укладки фанеры. В результате ровный, прочный, нескрипучий пол. Погрешность по всей комнате не более 2 мм. Можно делать полы и на более высокую высоту, не только на 20 сантиметров.
Самое большое делали на 35 сантиметров. Больше не нужно было. Главное первую лагу настраивать ровно и потом наращивать остальными калиброванными брусками. И вопрос с высотой решается.